Саха ММА бар. Саха ММА бар. Они поймут то, что мы результативная сборная, мы не какие-то там парни, там, уличники какие-то непонятные, да, полубандиты или что всякое разное. Бембеуттен каяутум. Нартык тота хевлин даже. Прямо накнахтати миндёкун. А тренировки платные? Нету цели заработать. Типа. Раньше сложно было, да, Один все подписчик, совмещать. Все ради детей. Все ради детей, все так же. Встречают, тук-тук, стоит табличка IPFC, мы такие с Петей выходим, так, ох-ох-ох, ничего себе. Ох-ох, там, Уваров, Сазонов, там, о, мой, да ты, да, ой. Бля, вырежи, все. Не разводи такие темы. Че еще, о чем еще нужно мечтать-то, не знаю, там, о машинах. Дубай. Поднять уровень, конечно, всех бойцов республики. Как был основан клуб «Триумф ММА»? Начало истории, в каком году вообще основал его? Триумф ММА. Мы основали его в далеком 2014 году, когда вот Триумф открылся. Тогда вот я тренировал уже, можно сказать, своих земляков. Григорий Неустроев, Арсен Андреев. Ну, больше выступали по саньда, ушу саньда. Они у меня бронзовые призеры России. Там мы ездили на Россию, Дальний Восток несколько раз брали. Ну и вот с этого все пошло. И по сей день вот. Тогда, когда ты основал клуб «Триумф ММА», вы занимались ММА или ушу саньда? Тогда уже участвовали и в ММА, и на саньда залетали, и по кикбоксингу. Ну, везде, где можно. Везде, где можно. Залетали. А кто был в самом начале? Ну, в самом начале основания клуба я, там Стас Константинов, Петр Осипов, ну, с Горного ребята. Ну, все вместе вот начали работать. Кирилл Буслаев. Ну, вот. А Денис в каком году присоединился? Денис присоединился. Ну, Вот второй, да? Второй. С IPFC. Что-то. Дениса я знаю, ну, вот ушу саньда, да, он занимался уже давно, занимается. И вот... С турниров. В зал ко мне пришли в 2020-м, наверное, да? Да, где-то так. В 2020 году пришли ребята, ну и все, с тех пор по всем турнирам тоже саньда, тоже ММА, тоже панкратионки. Где бьют по лицу, короче, мы там. У нас же там как, да? То есть мы как, у нас же даже к этому году как раз у нас был клуб «Небесная река», да? То есть там начинали под руководством Николая Никитина. Это в каком году? Ну это вот тоже, как и Петр говорит, там с 2013-2014 года. Это твой первый клуб, с которого ты начинал, да? Да, под руководством Николая Никитина. Коля тренер очень такой, тоже фанат своего дела, да, то есть тоже там двигался он совершенно не за бабки, тоже просто хотел, чтобы ребята хорошо выступали. То есть он всю базу, очень хорошую базу заложил в меня, там, Максима Неустроева. Очень много, тоже под его началом мы тоже стали призерами России, чемпионами Дальнего Востока по ушу саньда. Но там вот был клуб, большая база была по ушу саньда, да? Поэтому как-то так. Потом постепенно, потихоньку. Время прошло, там были определенные нюансы, да, наверное, нюансы. То есть и получилось так, что клуб распался. Все разбрелись. Ну и, естественно, мы пришли к Петру Уварову. Петя Уваров, как старший брат, базару нет. Пацаны, двери открыты. Мы пришли и начали выступать все вместе. Петр, да. Ты начинал с другого клуба и чуть раньше, да? Да, я базовый вид спорта, это кикбоксинг, муай-тай. Занимался в клубе Вейкру, это в 2006 начал где-то так. А так единоборствами в классе 7, наверное, с бокса начинал. Как и все базовые спортсмены, да, с бокса. В 4 тренировал.
Дьяконов Федот Гаврилович. И после школы вот на Муай-Тай пошел. И там вот начал занимать, ну, призовые места в республике. А смешанные единоборства? Смешанными единоборствами я начал, ну, можно сказать, в армии заниматься. Там рукопашный бой, там чемпионат Дальнего Востока по рукопашному бою. Вышел в финал против Полпутников Алексея. Полпутников. Который в ICA сейчас дерется, в топах. Топ-10. К сожалению, проиграл ему. И с тех самых пор уже вот начал в единоборство. А в спорт меня привел мой дядя, мама Гидроев братовар. С малых лет он меня везде вот таскал с собой. Сенокос полу, нулевол, ну и везде так. С малых лет. Именно он привел любовь к спорту, а единоборство привел одноклассник мой, Колодезников Мичел. Сначала на вольную борьбу в 7 классе, потом на бокс, и в Муай-Тай тоже он привел. Ну, так вот. Все сложилось. И в будущем вот с ММА связал свою деятельность, можно сказать. Кто спонсирует и помогает вашему клубу? И Триумф бесплатно выделяет вам площадку свою? Нет, все в аренду входит, как аренда. Все равно отбивает. А спонсирует кто? Спонсируют наши друзья, вот Виктор Пермяков, ну вот они вот. В этом году, в общем, привлекли таких спонсоров, да. Это аптеки Якутска, Эдуард Рихлясов, Сахабулт, директор Виктор Яковлевич Пермяков, которые в этом году, кстати, на прошедшем турнире провели инаугурацию в президента Федерации. Сейчас вот бюрократические моменты решаются. Мой близкий друг, товарищ Никифор Дмитриевич Миронов, индивидуальный предприниматель, который ставит на нашу команду спорт-питание. Спорт-питание в виде протеинов, изотоников, ну и всяких разных порошковых смесей. Так, ну, естественно, моя компания Тимберстрой, в которой я работаю, в которой я являюсь прорабом, мои ребята тоже очень, с моей стороны, поддерживают мое хобби, мое начинание. Круто. Поэтому, да, то есть постоянно, если есть возможность, всегда пацаны подключаются, выделяют какие-то средства, деньги для оформления, там, например, того же самого турнира, да, там какие-то баннеры, какие-то по возможности проезды. Также все, в принципе. Да, вот. Все друзья друзей, как-то так. Ну, конечно. Да. Друзья друзей. Вот сейчас вот эти вот данный момент, вот это основной костяк наших спонсоров. Естественно, ищем новых. Не новых, да, в поисках, в активном поиске. У нас реально предстоящие турниры, да, в данный момент это все находится в центре России. Мы как удаленная точка, там, да, там, перелеты эти 6-7 часовые, большие расстояния, естественно. Ну да. Бьет очень сильно по карману, если честно. И большую помощь в выездах нам УФКИМС оказывает, да. УФКИМС. Управление физической культуры и спорта, массового спорта. То есть оплачивают проезды, то есть все вот эти моменты. Да, ну вот, естественно, да, мы не хотим попрошайничать, но все же, да, то есть наша задача вывести наш тренировочный процесс, чтобы наши спонсора знали, которые доводят до нужного результата. Да? Конечная точка в каждом подготовительном лагере – это привести золото с любого данного старта, на который мы намечены. Мы понимаем то, что отправить в сборную наших спортсменов – это стоит колоссальных денег, да, особенно в нынешнее очень сложное, неспокойное время. Да, конечно. Да, то есть, естественно, мы без наглежа, то есть мы стараемся показывать и доказывать это дело.
Надеемся, то, что в будущем, когда мы сейчас вернемся с данных чемпионатов первенств России, когда привезем результаты нам, в наш дом, да, в Республику Саха-Якутия, нас уже заметят. Они поймут то, что мы результативная сборная, мы не какие-то там парни, там, уличники какие-то непонятные, да, полубандиты или что всякое раз. Ну, стереотип по ММА, да, ну, сам понимаешь, такие гуляют. То есть мы хотим доказать всем то, что Саха ММА бар, в него нужно вкладывать, и то, что мы реально можем соответствовать всем тем вкладам, которые будут, ну, прибудут нам в будущем. То есть мы одновременно развиваем наших бойцов, мы сами развиваемся как тренеры. У нас нет никакой задачи, например, там то же самое, типа, подготовить бойца, типа, все, ты вырос, типа из нашего клуба, езжай дальше, восвояйся, да, там, свободное плавание. Нет. Наша задача какая? Мы хотим воспитать хорошую, сильную команду, и параллельно с бойцами развивается наш тренерский состав. У нас всегда модифицируются наши тренировки, у нас подключаются какие-то ОФП, ЛФК, все вот, ну, вот такие подготовительные моменты, чтобы наши спортсмены были готовы ко всем ситуациям, которые могут произойти в октагоне. Да, прогрессируем, да. По ММА это очень огромное, очень много аспектов, да, то есть и говорить, там, бить себя в грудь, типа, я там все знаю, я знаю, ну, короче, ну не прокатит, сам понимаешь. Поэтому мы развиваемся, я думаю, результат уже есть, да, потихонечку, помаленечку, маленькими шагами. Дальше больше. Мы заставим. Ну, стараемся, по крайней мере, стараемся. Да, мы стараемся, я думаю, мы заставим обратить на себя внимание. Триумф ММА, название, с чего взяло? По-любому все равно Триумф оказывает какие-то плюшки, помогает клубу. Ну вот. Да? Конечно. Вот, ПК дали, вот, массаж. Ну, в сборной команде всегда. Нет, а клубу? А клубу? Ну, вот именно это есть же? Клубу. Да, конечно. Помещение, ну, вот это вот. Да. Всегда тесно, в дружеских отношениях с Михаилом Дмитриевичем. Всегда поддерживает. Самое главное, то, что нужно для спортсмена, это дать возможность мониторить его физическое состояние. Мне кажется, ну, сам понимаешь, для спортсмена здоровье, это самое главное, для спортсмена, ну, здоровье, это его хлеб, это тот его ресурс, который позволит ему достичь тех вершин, которые он себе поставил. И возможность, которую предоставляет нам ЦСП «Триумф», да, то есть подготавливать, там, восстанавливаться нашим ребятам, там, те же самые оздоровительные сауны, массажные кабинеты, да, те же самые, там, они мониторят наше здоровье, наших спортсменов, да, там, чтобы наши ребята не переходили, ну, то есть не перетренировывались, да, чтобы мы держали постоянно к пику. И тем самым мы к нашим стартам подходим, естественно, ну, в наилучшей форме. Это все благодаря ЦСП «Триумф», всей этой команде большой. А тренировки платные? Нет. Не платные? Серьезно? Ну, да, для сборной команды. Для сборной команды все бесплатно. Работаем, да, ну, как? Нету цели заработать, типа, да, там, пермоментно, мимолетно, там, да, здесь и сейчас, типа, давай там. А что бы вы сделали, будь у вас неограниченный бюджет? По якутским меркам такой бюджет. Что, Ларь? Москва! Конечно, по-любому строить зал надо. Да, конечно. Огромный Центр зал. единоборств. Да, хороший, в центре центр единоборств. Маты, октагон, сетка, кроссфит-зона, качалка, да, там, не знаю, там, далее какие-то маты под растяжки, под пилатес, все вот эти моменты с массажными кабинетами, с оздоровительной сауной, вообще полностью хороший комплекс, с криокамерами, да, там, типа, ну, хотя бы там, ну, с прорубью хотя бы, да, какой-то, вообще, это все полностью, там, нанять там, с прорубью для Тойбахойского. Тойбахойский, главный отморозок Республики Саха-Якутия, походу он всех подсадил, сейчас реально, я тебе говорю, все, кто в
прыгает, они подписаны на Тайву Хайского. Он реально всех подсадил. Ну, он всю зиму меня, вот пока не уехал в командировку, он меня там пытался затащить в этот прорубь. Не, говорю, слава богу, пропетлял. Вот, как-то так. Ну, вот, Нужно было пойти. Нужно было пойти, да. Ну, в следующем году. Наверное. Но если не точно. Ну, вот, конечно, зал строить. Крутой оборудованный зал с тренерами, чтобы начать, чтобы была возможность подготавливать вообще спортсменов с мало-помалу, да. То есть 12-13 лет. Потом, естественно, какой-то бюджет там пустить на проведение каких-то определенных соревнований. То есть количество стартов в регионе, в нашем регионе, да, оно должно быть большое, чтобы ребята тут обкатывались, и с определенным багажом опыта выезжали уже на региональные соревнования, межрегиональные, то есть. Ну вот эти деньги бы, конечно, если бы был неограниченный бюджет, там, да, туда пустили. Естественно, там была бы, конечно, сборная, там у ребят там были бы там определенные, да, что-то моменты на содержание, да, потому что пацаны это все такие, сам понимаешь, у кого, судьбы разные у ребят. Судьбы разные, семьи у всех разные, жизненные ситуации у всех разные. Мы всегда пытаемся помочь своим пацанам. Да, что-то там, это не касаемо только тренировок, то есть вне тренировочного процесса. И в психологическом плане. Да, там, Тоже каких-то, да, в общаемся, в личных вопросах. Пытаемся как-то это. Студенттер болуп атырады. Студенты, школьники. Верахтарерка-то там стараемся помочь. Чтобы там сям не свернули. Там, сам же понимаешь, кто в ММА придет? ММА это же такое, это жесткий спорт. Ведь порог вхождения, если честно, он тоже очень высокий. То есть и требования от спортсмена тоже очень, максимально завышены. И, естественно, там пацаны, кто придут, кто приходит в этот спорт, он по-любому он должен быть голодный, да, там. Все у нас же такие пацаны, гангстеры там в России. Ну и там, естественно, пацанов тянем на светлую сторону. Не хотим, чтобы они занимались херней, чтобы они там тратили свой потенциал там на какие-то там непонятные кипиши. Если предоставляем пацанам возможность, и пацаны, если честно, отвлекаются. Это радует. То есть, значит, это работает. Теперь к регалиям вашим, как спортсменов. Как спортсменам, да. Начинай. Чемпион республики по шусэнда, кикбоксу, панкратиону. Серебряный призер Дальнего Востока по панкратиону. По шусэнда. И у меня больше по шусэнда. Ну и так, второе место чемпионата России, третье место Кубка России по шусэнда. Да, также имею один профессиональный бой здесь, на Кубке Мэра, который проходил в 2017-18 год. Да, там был профбой. Проходил в цирке Кубок Мэра назывался турнир. Проводили его Марат Николаев с Аялом Мигалкиным. Организаторы были. По ММА, по смешанным единоборствам. Да, там имею одну победу. В принципе, из основных регалий, думаю, это все. Круто. Петр? Да, я давно в Владимире. Республику по кику брал, по сэнда. Дальше этого региона выезжали тоже по кику. Второе место брал на всероссийских турнирах. Это сейчас вот Дальний Восток дилер. А в то время это был всероссийский турнир в памяти первого чемпиона СССР Александра Иванова. Там участвовал, и вот по рукопашке там Дальний Восток призер, там серебряный призер. И все, таковых. Много, короче. Да. Старые. Старые времена было. А в связи с чем вы решили перейти в тренерскую деятельность?
изначально своих братьев, своих земляков тренировал. Ну вот, я сам Самгинского, Улуса, села Мисы. Там у меня братья есть, двоюродных много, двоюродных, троюродных. И с них начал вот твою деятельность, можно сказать. Ну, как бы сначала было больше как хобби. Ну и вот началось. Понравилось, да? Да. Я вообще не планировал. Отвечаю, я не знаю, как получилось. Все как-то завертелось. Понравилось, да? Да не то, что понравилось. Мне и боксировать нравится, там, и пацанов. Ну, как было, да, получается. Очень, типа, смотрел там, я всегда, вот даже когда мы боксировали с Небесной Реки, я всегда там, мне нравилось держать лапу пацана. Да, и как-то там этот скилл такой, хоп, всегда был при мне. Да, и потом вот в моменте, когда вот мы все вот соединение клубов, да, вот было в моменте. Вот после тренировки остались, дорабатывали с ребятами, держали лапы, потихоньку работали. Ну и потом в дальнейшем как-то в коллективе образовалась такая иерархия, да, помнишь? Да, то есть постепенно начал секундировать пацанов, ну и вот потихоньку как-то вкатывался в тренировочный процесс. Я сам не понял. Да, сам не понял, как там завертелось. Я себя, честное слово, в жизни, там, да, там, со стороны тренерства вообще никак не представлял. Ну и потом немножко здоровье подвело. Здоровье подвело сейчас. Хочется, конечно, еще подраться. Да, там драться всегда хочется. Ну да, мы сейчас вот ищем ходы-выходы, как бы обойти вот этот момент, что если здоровье позволит, думаю, будет возможность стартанем. А что со здоровьем? Это после боя? Да нет, это что-то на износ как-то все пошло, и в итоге диабет заработал же. Сахарный диабет. Вот. На и все. генетическом. На генетическом. Ну, то есть он должен был у меня быть. То есть там, мне Петя всегда говорил, куда газуешь, типа, и сейчас говорит постоянно. А там, спокойно пахать мы не умеем. Сейчас на диете, да? Да, ну не то, что диете, пашем так же, там, за сахаром следим, в принципе. Больших изменений. Осторожно, но можно. Осторожно, но можно. Сейчас до сих пор экспериментируем. Думаю, если будет возможность, если сейчас конкретно все наладим, еще шуманем, шуму дадим. Поправляйся. Да, как я в порядке, брат. Это ты выступил вот в прошлом году, вроде, да, на Eagles FC? На профессиональный Eagles. бой. Что там пошло не так? И как получил бой это? Там на коротком вышел или заранее? Нет, бой в Иглсе предложил мне Иван Хлопков. Ну, он сказал мне заранее, все. В сентябре уже сказал, кисян девде. Так, с сентября уже готовиться начал. Даже раньше, да? Даже. Август, мне кажется. Ну, Мы да, же еще, помнишь, на Чернышевского пахали. Ага, конец августа, да. Там Хаян Керем бар будем уже, Аргей директоран Керем бар будем, одноклассник пар Артурга, физика у нее, кинеха хаят, он денегим ковляр булай, Денис у меня всегда рядом. Тренировку начали, вот в конце августа, можно сказать, и бой состоялся в ноябре. Ну то, когда честно, были за месяц делал. Да. Какой-то вирус подхватил, да, страшный кашель. Дышать не мог. То, хаявапын, конечно. Нет, давай я расскажу. Давай я расскажу. Я расскажу. Реально там момент такой был, да, то, что какая-то инфекция очень такая серьезная была. И то есть он не мог работать даже на лапах, там, не мог бороться. То есть там буквально легкую нагрузку даст, там, пусть подскакивает, у него все, одышка. И такой кашель у него такой был, знаешь, аллергичный, прям воющий, да, долго кашлял. Прям пытались это там всяко разные медикаментозные, да, там средства пробовали, но не отпускало. Отпустило, грубо говоря, под самый конец, когда уже наступило время весогонки. Было, что было. Сгонку сделали хорошо, да? Согнали нормально и... Остановились хорошо. То не те бой говорили, геймплан чуть-чуть сыграл пути. Да. Типа Тохтен это были первый раунд, были... Прочувствовать, подвигаться. Прощупываем.
как-никак уже старый булам, де? Лоялы, депит. Чтобы постепенно, понял? Резкого не было спорта. В итоге вышел он туданы кайынкыматам. Вообще то бембеуттен аска каялдым биле. Келе бидимне кайып. Хете челбах хине көмөлөннөрдәм дигән бир целая команда ләтә. Целая команда работала. Денис Тах, там одноклассниктерым көмөс биттирә. Подготовка бар. Ну полбута и в день турнира жөмбөгө каята келбиде поболеть, поддержать. Трибуны полные. Ага, трибуны полные, там друзья, родственники пришли. Ага, в руку одноклубники пришли. Он Давление, да? тақсан туданы кымматтен башалах. Бембеуттен каятым. Тик тота хевлин даже кайым бутта. Прямо на кынахтаат мен жокун. Комбай. Лежишь, спишь такой. Да, на кынахтаат мен жокун. Не, ну на самом деле это не повод расстраиваться, при том, что у тебя была болезнь, и у тебя же после этого тоже бой был вот, на Мгарене, да? Это после этого было? Да? До этого было. Ну вот, тоже все в том равно году. бой был в том году, и была победа, и там перед своими болельщиками. Ага, там, да. И Там этот более- бой относится к профессиональному? Да. А почему его не внесли опять так же? Пипи, Тоха. Шердок, Топологи. о- По Тахтырде. Топологи есть. А, в Топологи есть, да? Да, А. в Ну, Шертыге. я ошибся, значит. Товары глухо. Ну, видишь, 1-1 в этом году. Еще повоюем, я думаю. Да. Да? На красивой ноте. Да? Надо по-любому. Да. Как было это, перед своими земляками победу? Мамге? Да. Ну здорово. Там более-менее Тохо с этой... Что это? Хорошо. Ну, таких вот подготовка была слаженная, никаких болезней. Петя был готов, было все четко. Ага, настроим еще это. Родные трибуны помогли? Ну да. Ага, конечно. Денис, у тебя был бой это на Combat Pro, правильно? 3 года назад. IPFC. На IPFC по правилам Combat Pro, да? Да. Это тайский бокс в перчатках ММА. И как получил этот бой? И, ну, это такой серьезный турнир, кажется, да? Ну, короче, история-то какая была. Залетели мы сначала в этот, на республиканский турнир по кикбоксу. Ну, там возможность такая была, то что первых номеров, кстати, не было, да? Были? Были, да. Ну, в общем, мы залетели, я бы заявился на категорию 60 килограмм, и все, провел 3 боя. 2 из них завершил досрочно, полуфинальный, финальный. Вот, а пригласил на этот турнир выступить меня Миша Иванов. Вместе мы занимались. Миша Иванов — это капитан сборной России на данный момент. Да. Вот, и Миша пригласил, говорит, выступи, говорит, попробуешь на турнире выступить. А мы пахали вместе в спортбазе у Андрея Платонова на тренировках по общей физической подготовке. Ну, да, что-то подобие кроссфита, только более бойцовская тема. Ну, я говорю, да базару нет, говорю, залетели. Все, залетели, золото забрали. И Миша где-то примерно через неделю тоже снова объявился. Ага, жестко звонил. А у меня номера не было, короче. А я там пахаю. Ох, резко там 6 или 7 звонит. Тут что такое? Позвонил, говорю, будешь драться? Да я говорю, давай. Дима, ну, за мной никогда не ржавело. Если честно, на тот момент, я даже не знал, куда я подписываюсь. Отвечаю. Мне кажется, если честно, есть такое чувство вины перед Мишей. То, что типа как-то так, как-то так получилось. И все, он мне предлагает, говорит, я говорю, хорошо, давай. Сказал, там, направил определенный тех заданий, говорит, сделайте такие-то видео. Сделали все. Ну, то, что просила организация, все сделали. Там что-то вызов, там пару слов, там чутка работа на лапах, там туда-сюда. Бам-бам-бам-бам-бам, все, звоню Пете, говорю, Петя, такой-то, такой-то, Владивосток, февраль, такой-то оппонент. Все, там Петя сразу загуглил его, и по ютубу типичный кикбоксер, да? Обычный кикбоксер, без тайского клинча, без ничего, Джанибек Самиев. Владивостока, да? Владивосток, Да, пацан. Ага. Азербайджан. Кыргыз, да? Кыргыз.
Кроме Кыргызстана, таджик, да? Да, что-то такое. Восточное. Ну и все, под него готовились, проходили, сначала у меня, получается, кем был скутсюр, да, то есть у Андрея Васильевича проходил сборы, то есть контрольные спарринги, потому что это было все-таки ударно. Потом параллельно мы занимались у нас в зале с Петей, то есть нарабатывали свои наработки, в принципе, все шло неплохо. Просто минус в том, то, что, конечно, отнесся к этому, мне кажется, сказать, не профессионально. Ну, там были определенные рабочие обязательства, были командировки, то есть, грубо говоря, бою готовился 4 недели. Если бы время вспять вернул, наверное, отнесся бы более, да? Да, конечно. Серьезнее, да? Конечно. Да, там, если... Да, это же я сейчас тоже начну, да, это как масса такая, как хлеб по маслу, начнется там. Ну, там был момент, короче, в спарринге я же как его там, вот эту связку порвал, очевидно, да. Все полетело. В моменте, короче, как раз Ардем Малардоев подтянулся. Здорово, братка. Ардем Малардоев подтянулся, мы должны были как его, клинч отрабатывать. Ну, все-таки тайский бокс туда-сюда. Да, кстати, да, с ним. А у меня БС эта рука, короче, понял, стреляет вообще. Я кулак вот так повернуть не могу. Клинча нет, бить не могу. Бью только стаканчиком. Ну и какая там подготовка. И все, и там как есть пропетляли. Гипс наложили, и там еще спарринговали, там гипс там менялся раз 5-6, и в итоге мы вылетаем на бой. Сами вылетели на бой, даже не знали, что ждать, да, помнишь момент? И там такой корка, короче, там. С Мишей Ивановым на связи. Миша Иванов, большой привет. Кстати, так и не поблагодарил его же за предоставленную возможность. Как-то все, как-то пум-пум-кум-кам, как-то так получилось. Вот сейчас, братка, лучше поздно, чем никогда. Спасибо за предоставленную возможность. Вот. И все, мы прилетаем, мы сами не знали, да, и нас встречают с Владивостока. Тут с аэропорта Владивосток, город Артем. Встречают, тук-тук, стоит табличка IPFC, мы такие с Петей выходим, так, там, Уваров, Сазонов, там, Петя на меня смотрит, идем такие дальше. Такой, что-то подходим, пройдемте, говорят, наши чуть ли не вещи берут, понял, выходим, да и помнишь, там, свежий Альфард стоит, понял? Альфард это, да? Да, Альфард, гибридный, сколько там, на тот момент, там, свежачок, там, 20 какого-то года, все, короче, полный фарш, но мы с Петей, садимся, там, капитанские кресла, это что, мы точно в этой какой-то шараке будем драться? Реально, не было понятия, куда мы подписались совершенно, там. Сидим с Петей, аж молчим, короче, едем, молчим. Приезжают, приводят в гостиницу, а это, короче, Тигры де Кристалл. Понял? Да, то есть там еще люксовая гостишка, там, если не ошибаюсь, 4 казино, звезды. там. Первый этаж казино, да, все. И все, и мы туда заходим, и Петя, короче, на меня смотрит, и да, надо жестко зарубиться, короче. Все, базару нет, короче. Ну и пришли делать. Что поделать. И все, взвесились, была конференция, все, вообще организация была реально просто на уровне, скажи. То есть предоставили не какие-то там лоховские номера, да, там вообще там хорошие, качественные номера, там с душ туда, там двухместный хороший номер. Мы там с подачей еды прям завтраки в номер, там туда-сюда, все эти моменты произошло взвешивание, сделали, было взвешивание, была конференция, ну и все, и день боя. Все, мы выскочили туда, ну и вот. Получилось, как получилось. Я поймал коленку. Ну и что, я пошел вперед. Если честно, там психологически я не был, наверное, готов к этому старту. То есть я сначала выступил, там, пам-пам, посмотрел и думаю, ух ты, как так. Думал, ну и все, и там, думаю, все, ехало, короче. Газ в пол и пошел вперед. Ну и там попался на это колено. Джанибек Самиев. Собираешься? Да я бы его сейчас хавал. Говорят, он весит сейчас под 80. Я тоже не с Пивнушкина. Не, ну интерес имеется. Ради этого я бы плюнул на диабет и зарубился бы с ним хоть на голых, понял? А так на таком большом уровне бы еще собираешься? Не, ну сейчас, знаешь, мои амбиции спортивные. Нет, желание у меня всегда есть, брат. Мои просто спортивные амбиции, я думаю, сейчас пора подвинуть. Здоровье. Да. Нет, не здоровье, там ради пацанов наших.
ребят. Да. Ну и целесообразно, что там мне там, сколько, 32-33 года там, без 5 минут там, знаешь, там, старпер, тем более в моем-то весе. Что мне там ловить-то? Ну вообще, давай, чисто если чисто по чесноку. Зато у меня за спиной там, да, вот, Петя, ну с Петей вот такую команду собрали. У нас такие ребята сейчас там, реально газовые, хорошие ребята, которые на камеру раздадут там, да, и хайлайты там тебе в октагоне на ковре сделают, понял? Вообще, мне кажется, за них надо сейчас топить. А Петр, Молодежный ты грач. бы вышел бы? Ну, тоже на такой высокий уровень сейчас. Да, конечно. Видишь. Чего бы нет. Да. Если шанс будет, выйдешь. Да, если шанс будет, конечно. Петр, а вот насчет судейства, у тебя есть лицензия прямо, да, так, то, что ты Да, судья? да, И есть. Когда ты ее И получил? в и как? ММА есть, и по панкратиону, по СНД. В мировом суде. Когда ты Арбитражка. получил эту лицензию? И как? Как это получается? Так, по Союзу я получил в 2014-м, когда здесь Дальний Восток проходил. Тогда я судил, боковым был, получается так. А по панкратиону я получил в 2016-м, что ли. Ну и с тех пор там езжу в турниры, там, Дальний Восток, сужу. Там всероссийские турниры. На чемпионате России, первенство России. Ну, все равно там эти есть, группы есть у нас судей. И И там вот зовут, обновление правил, вот это все там все скидывать, да? Или Да, как? да. Мне это интересно было, как это все делается. Ага, конечно, там каждый год эти проходишь, семинары проходишь, платные семинары, такие моменты. А перед турниром у вас, наверное, собирается, да, так, коллеги все и тоже... Коллеги, судейская коллегия обязательно, да, собрание судей, и вот собрания проводятся. Кто из бойцов, вот Республики Саха-Якутия, не буду говорить, сборная, да, готов перейти в профи уже на данный момент? Или кто в будущем будет, когда готов? Не будем считать сейчас прямо профессионалов, а... И сборной команды Не имеешь в виду? только сборная, можете это говорить кому. Здесь Сахалартен, короче. Сахалартен, ну, на данный момент Вася Сергеев, опять же он. Он готов уже, да? Ну, я думаю, да. Из всех Самый он, готовый да. он. Ага, самый готовый. Ну, вот профиков, конечно, тоже, да, там, метим. Павел Гуляев. У пацана тоже хорошие задатки. Но нужно еще время. Да, Павлик еще молодой у нас. Обкатываем. Пока совсем молодой, еще есть. Ну, кстати, да, по измененным правилам по Союзу ММА сейчас будут допускать профессионалов, у которых меньше 5 боев. 5 боев. Прямо в этом году, что ли? Да? Да, Да, уже. то есть данный чемпионат России, данный чемпионат и первенство России, они будут вообще максимально жаркими, понял? То есть, Серьезно, да, там туда будут залетят профики, которые имеют не более 5 боев, да, которые 3-4 там боя. Вот эти пацаны, да. Ну и это тоже хороший вариант, да, данный момент тоже ждем предложений, ждем турниров для наших бойцов. То есть там каких-то там, начнем с простого, ну, чтобы ребята уже выходили, привыкали побеждать при софитах. Да. У Павлика уже есть опыт, но это был опыт Eagles FC в том же турнире. Ну, это было короткое уведомление, это было не наша весовая категория. И 3 по 3, да? Да, это была не наша весовая категория совершенно. Любительский бой. Любительский бой был, да. То есть Считается как любительский бой. Предстоящий турнир на этой неделе в субботу будет UFC. Уже когда выпуск выйдет, там уже результаты будут известны. И вот я хотел у вас спросить прогноз на бои Волконовский Лопес, Чендлер Пимблет и Яир Родригес Питбуль Фрейре. Каждый ваш прогноз. Давай сначала ты. Я, да? Так, знаешь, первый бой какой был? Ну, я за Волконовский. За Волконовский, да. Просто, мне кажется, Лопес устанет. Волконовский мой, умеет мастерски сушить бои, мне кажется. Если он нормально, хорошо отсетки отработает, в принципе, обезопасит себя от этого спорта Лопеса, как это было в бою с Артегой, да. У Лопеса очень хорошие сильные ручки.
Если этого, в принципе, этот момент как-то нивелирует, затянет его на всю дистанцию, я думаю, он сможет забрать его решение. Либо финишировать в поздних раундах. Ну, так что за Волконовский. Питбуль, Родригес. Питбуль, наверное. У него дебют в Да, UFC. у него будет дебют, ему есть что показать. Ну и Родригес, он такой, как тебе сказать? Мне кажется, он, короче, Питбуль. И Пимблет, Чендлер, да, это ж вообще там такая... Блин, Пимблет, Чендлер. Чендлер это прям реально билетик в титульную гонку. Пимблет... Кстати, Пимблет, думаю, может удивить, да? Чендлера Как будто может дали Как как... будто, да. Чтобы он прошел его, да? Да, как трамплина. Как трамплина дали. Да. Там реально, когда он последний раз кого там, да, Тони Фергюсона выиграл. У него оппозиция тоже, да, в защиту Чендлера сказать. То есть у него вообще не было проходников. Да, это жесткая проверка будет. Но если Пимблет чем-то там не сладает, там его Чендлер его на хайлайт пустит конкретно. Я, наверное, на Пимблета поставлю. На Пимблета, Да, на Пимблета поставлю. Я также буду болеть за Волконовский, конечно же. И, все-таки болеть буду за Чендлера, чем за Пимблета. Мастер спорта по Старая подготовке. школа. Старая школа. Да. И Яир Родригес, я думаю, должен выиграть. Думаешь, да? Да, должен. Как бы на опыте, на том всё. Хотя Питбуль тоже. Питбуль. Давление страшное. Просто я смотрел бой с Волконовским. Когда Волконовский когда в моменте он включился, когда он прошел, начал сокращать эту дистанцию, которую удерживал Родригес, он его просто перевел. Я думаю, с Питбулем будет что-то подобие такого же. И плюха у него на месте. Так что потом поставим там. И ваши любимые бойцы, ваш топ. Где? ММА? UFC или... ММА. Только- Или спортсмены, можете, ваши любимые, топ спортсменов, бойцов, как хотите. У меня Топ-3 давайте. Джонни Тапия. Это кто? Это боксер. Мгм. Да, это боксер начала нулевых. Мгм. Боксер-профессионал в легком, в первом легком и в полусреднем он боксировал. У мужика такая очень страшная судьба была. Сам он из Альбукерки. Мгм. Такой вот с тяжелой судьбой. Видел, как его мать похищают после того, что его убили. Мгм. Всю жизнь он гнался, боролся со своими демонами, с наркотической зависимостью. Но, несмотря на все невзгоды, он все равно возвращался, становился чемпионом. Мгм. Вот импонирует. Потому что, когда все было против него, он всегда газовал и добивался своего. Мгм. Артура Гайти, естественно, объяснять не нужно, кто это. Мгм. Да, а это из ММА Робби Лоулер. Да, кстати, да. Да, это вообще Ruthless. Лютый тип тоже, мне кажется, не стоит пояснять, кто это. Вообще шикарно. И, наверное, Дэн Хендерсон. Вот они. Хэндл. Старая школа. Да, старая школа, старая школа. И еще Шогуна можно подметить. Что на России Шогун.ру. Чисто такие бескомпромиссные рубаки. Это все. Петр? Ага. Из топ-3 у меня чисто как боец нравится Дилашов как боец. Как тебе? И стойки хорошо работает. Кстати. тоже И любит, борьба, да. Второе место Гейджи нравится. Такой, Хайлайт Кейджи, да. базар. И в стойке очень хорошо дерется. И борьба неплохая. И, конечно же, Ислам такой на данный момент. Все умеет, да? Лидер. Да. Универсал. Кстати, это очень универсальный, да? Да. Я, кстати, в воскресенье сходил на фильм «Спидстар», смотрели? Спецстар нет, еще не смотрел. Крутой фильм, там тема... Ты смотрел? Нет еще. Там тема лошадей, и в соцсетях, Петр, у тебя видел
то, что лошадь, ты тоже любишь лошадей, Да. да? И это у тебя твоя лошадь или У одна нас и та же? там, да, у нас там есть свои лошади, свое хозяйство, свой бизнес, там тур есть На лошадях, что у ли? моих родственников, да. Мгм. Там лошадей верховых у нас около 10 лошадей у нас. Ничего себе. И есть Вот. конкретно твоя лошадь. Ну да, есть, конечно. Ага. Прикинь. На Джанне катаешься. там. Ага. Ага. Весной, летом, зимой. Вот такие. Да. А ты катался на лошади? Хотел бы попробовать? Да, конечно. Меня, кстати, Петр приглашал прошлой весной на охоту. Ну, у меня, видишь, На охоту скоро, да, кстати. с строительством у меня же Весенняя работа охота. связана. Поэтому там чуть по времени. В этом году, дай бог, получится. Ну, в этом году, видишь, у нас снова старты, да? В этом году мы забрались очень далеко, я думаю. То есть это часть чемпионата первенства России. Упор будем туда делать. Ну и по возможности, если время будет, да, конечно. Да. Конечно. Да, конечно. Смело, Влай. Дэн, а как ты совмещаешь вот работу свою основную? Вот тренировки сегодня 3 раза в день, да, делал? Ну, сегодня утренняя была, да. Ну, И сейчас... еще семья, там все вообще. Как ты все это совмещаешь? И откуда мотивация находит на время? Ну, время откуда находишь и мотивацию на все это? Да времени, по идее, по сути, на все хватает. Хватает? Да, если левых движений не делает, то Петр, у тебя как со временем? Все хватает? Ну, нормально, да. Вот ребята присоединились, вообще нормально стало. Вообще друг друга свободно мы еще стало. страхуем даже. Да. То есть, момент. Раньше Сложно было, да. Один Всё прикинь, все совмещать. тянул. И зал, и федерацию тянуть это сложно. Так сейчас у меня есть ребята, чуть полегче. Ну, круто, то, что да. Тренировочный процесс тоже с Петром все согласовывается, то есть все ставится в курс. Сейчас Петр у нас отвечает больше такие за организационные вопросы, за федерацию. То есть, то есть мы не хотим останавливаться на данном этапе. То есть, да, у нас задача такая, то, что мы должны расти, развиваться во всех сферах. То есть в плане тренировок, то есть за что отвечаем мы с Борисом, да, то есть в плане федерации, то есть ранее каких-то переговоров со спонсорами, там, где уже отвечает Петр. То есть, ну, то есть во всех направлениях. Ну, друг друга, конечно, всегда подстраховываем. Всегда Да. подстраховываем. А так работаем всегда плотно в команде. То есть нет никакой отсебятины. То есть всегда, то есть есть какой-то момент, обсудили, приняли решение, все, приводим в действие. Ну и в завершении, какие вообще у вас мечты, к чему стремитесь, цели? Планы в жизни в дальнейшем? По жизни, Планы в жизни, можно сказать, в дальнейшем? По жизни. по жизни. Такой глубокий вопрос. бля. По жизни. Кто ты по жизни? Что по жизни? Да нужно это. До 40. Моя задача до 40 вот лет развиться в определенных направлениях. Я думаю, стройка единоборства. Чтобы потом, ну, чтобы был какой-то определенный плацдарм. Чтобы в дальнейшем обеспечить своим детям хорошую жизнь. Ну, я думаю, это стандартное у всех мужиков. Даже Да, конечно. все ради детей. Все ради детей, все так же. Стандартные мечты Ну. каждого мужика. Ну, чтобы дети были достатки. Все четко, все четко. Че еще, о чем еще нужно мечтать-то, не знаю. Там. О машинах. Дубай. Нахуй меня обосралось. Не, таких мечт нет. Все вот такое как-то. Конкретики нету. К сожалению, это может и минус, да? Такой конкретики нет. Хочется стабильности, достатка. И заниматься любимым делом. Ну, в будущем, да, имейте в виду, ну, поднять уровень, конечно, всех бойцов республики, уровень федерации, уровень школы единоборств республики, конечно, чтобы выросло в будущем. Ну и все, так же. Ага. Школу свою, да? Да. Школу свою открыть, да. Коммерция тоже, плюс, ну, Заниматься коммерция. любимым делом, которое приносило доход. Да.
как умные люди говорят, да, и ты не будешь ни дня работать, да, там, это было бы, конечно, вообще просто влажные мечты какие-то. Ну, круто. Спасибо, что пришли. Получилось очень интересно. И так подробно все рассказали. Наверное, самый долгий подкаст. Походу, сколько записали? 3 часа тут записывали. Нормально. Ничего себе. Оттуда, наверное, 2 часа получится, я не Давай, знаю. давай. Ну, вот. Спасибо, что пришли. Всем удачи, дальнейших побед и в жизни, и во всем здоровье, и на турнирах. Все, удачи. Давай. Спасибо. Спасибо за приглашение.